Вітаю вас! Це програма Наголос. Наш сьогоднішній гість впевнений, що в Україні починається черговий переділ власності, і ледь не головну роль в цьому процесі скоріш за все будуть грати. Нові міністри, як це прийнято зараз говорити, колишні іноземці, а нині повноправні громадяни України. На його думку, те, що має відбутися, докорінно може відрізнятися від того, як це проходило на початку 90-х та всередині нульових. Тепер власність у вітчизняних олігархів будуть забирати олігархи іноземні. Саме про це, як це буде виглядати, про те, як новий перерозподіл власності відобразиться на кожному з нас. У найближчі 20 хвилин будемо говорити з Олександром Гончаровим, директором інституту. Інституту розвитку економіки України. Вітаю вас. Добрий день. Олександр, у вас доволі специфічне, наскільки я зрозумів, ставлення до міністрів, які до свого призначення не були громадянами України. В першу чергу мова йде про міністра економічного розвитку та торгівлі. Чому саме так? Ну, тому що, перш за все, коли його призначили на цю посаду, він сразу ж заявив про те, що Україна це країна банкрот. Так. Ну, майже банкрот. Ну дійсно, є відповідні підґрунтя, бо е, за е, золотовалютний резерв е, у нас е, над, е, дуже низький і з 1 грудня він впав майже менш ніж за 10 мільярдів гривень. І тому говори, боргові зобов'язання зовнішні mm -hmm. наші. А також внутрішні і ті, які гарантуються державою, вони вже перевищили 100 мільярдів. Тому дійсно в 10 разів. Тому міністр каже правду. В цьому, в цьому випадку Все... він каже правду. Так. В цій в частині. Так, що в 10 разів борги наші перевищують наш золотовалютний резерв. Але ж. Коли його призначали на цю посаду, і я і мої е, друзі-підприємці вважали, що він призначається як антикризовий менеджер. Але ж е, коли він заявив про е, те, що ми майже банкрути, то е, перше, що на думку спадає, це те, що е, він вже себе бачить як е, ліквідатора. Тобто, коли е, якесь, наприклад, підприємство е, збанкрутіло, то призначають ліквідаційну комісію і ліквідатора Щоб переписати, переписати майно, так, потім і, визначити його потім, остаточну ціну. По, по, потім його продати, все ще так, залишилось, так. і розрахувати з кредиторами. Так, так о, з цього о, виходить, що. Він не бачить себе як антикризовий менеджер, який повинен витягти нашу країну з того стану, в якому ми знаходимося, в дуже важкому економічному стані, а вже бачить себе як ліквідатора, який реалізує це майно, яке залишилось у державі. Ось це мені дуже е, е, турбує, і я вважаю, що це неприпустимо. Державного керівника цієї всієї ці, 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 ці галузі економічної в країні. ви також вважаєте, що Україна знаходиться напередодні, як ми говорили на початку, перерозподілу власності. Наполягайте, що це докорінно буде відрізнятися від того, як це відбувалося у 90-х, всередині нульових, що мається на увазі? Ну, дозвольте перейду российскую. Я, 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 да, я действительно уже с 1992 -го года явля... стал акционером Украинской фондовой биржи. И с 1994 -го года, как только был принят закон о приватизации, занимался тем, что руководил теми предприятиями, которые имели соответствующую лицензию на проведение разосударствления тех предприятий, которые подпадали под приватизацию приватизационный список так. и конечно очень большой опыт у меня в этой области. поэтому так получилось, что при президентстве кучмы мы перешли на ваучерную массовую приватизацию. И э, таким образом очень несправедливо было осуществлена э, э, приватизация государственных предприятий. Фактически это было заложена основа для формирования монопольно-олигархической системы в нашей стране. Угу. То есть получилось так, что невзирая даже на требования антимонопольного законодательства контрольные пакеты очень многих предприятий, которые превышали экономическую концентрацию в 40%, оказались фактически в одних руках. И у нас получилось несколько олигархических семей, несколько финансово-промышленных групп, которые управляли так. экономикой страны. Ну, то есть тогда было завершено? Так, фактически. о он состоялся. Но Вертикали э, в последнее время этих э, бизнес-империй начали меняться. На смену отцам стали приходить так. их дети. К примеру, на смену старшему Януковичу пришел младший, uh -huh. на смену э, Ахметову пришел младший Ахметов, в вошел в состав наглядовой рады и так далее. Поэтому э, они не смогли удержать в тех бывших границах в которых их были бизнес-империи, и они начали разрушаться. Особенно полностью фактически сегодня разрушена империя Януковича. Но активы же они не могут остаться без внимания со стороны э, других заинтересованных э, олигархов, и особенно иностранных. И поэтому, mm -hmm. естественно, э, сейчас э, они э, смотрят, как будет развиваться событие. Тем более, что по отдельным э, оценкам, э, например, э, капитализация активов Ахметова упала э, чуть ли не на 8 миллиардов долларов. То есть, э, э, все, предыдущие годы, да, все предыдущие годы она росла. Но а, а в связи с событиями на востоке страны, а то резко обвалилась. Поэтому Естественно, уже сейчас на каждом из нас это отражается, потому что слишком было много сконцентрировано потенциала экономического в одних руках. И вот с чем это будет дальше связано? Мы видим, что идет падение производства. Вот в промышленности, в связи с событиями на АТО и в связи с тем, что изменились производственные процессы в ряде финансово-промышленных групп, например, в того же Фирташа в Горловке остановился Стирол, и плюс в Крыму остановились ряд предприятий или забрали их, там уже новые так. власти, которые пришли. Происходит падение производства. Ну, например, у нас уже более чем на 20% упало производство стали. А это что влечет за собой? Это недополучение валютной выручки. Особенно стопроцентная девальвация, которая у нас в стране, нам чрезвычайно важно получать валютную выручку. Ее нету. Если нету поступлений, доходной части бюджета, значит, что проблемы с выполнением социальных обязательств, с расходной частью бюджета. Если есть такие проблемы, то значит, что это влечет за собой? Это недовыплаченные заработные платы бюджетникам, невозможность индексировать пенсии для людей. Что это дальше влечет за собой? Это э, падение занятости. Поэтому и сегодня уже вот, представляя бюджет, 2015 в Верховном Совете новый министр социальной политики и труда заявил о том, что даже очень серьезные проблемы с выплатами для тех людей безработных, которые стоят на учете в фондах занятости. Поэтому у нас сегодня стоит вопрос ключевой. Как нам обеспечить доходную часть бюджета не только за счет кредитов? Потому что вот этот кассовый разрыв... Між mm -hmm. доходною частиною і розходною ми в основному чим сьогодні покриваємо? За счет кредитів. Так. І тут з'являються олігархи іноземці, які кажуть: хлопці, ми можемо купити у вас ті чи інші галузі. Як держава має на це реагувати? І хто буде е займатися цим питанням е на рівні Кабміну? Ну, естественно, сегодня уже об этом даже и заявил министр экономического развития и торговли Айварос о том, что Абрамович, что он будет выставлять на приватизацию достаточное число государственных предприятий. Меня это, честно говоря, очень беспокоит, потому что время для реализации государственных активов, очень неблагоприятная. Просто рынок а... обвален у нас. И э, фактически будут продаваться по бросовым ценам. То есть не, не, не то время... Бажающие предбаты я. Э... По большому счету не так много, конечно, и желающих. Все зависит, конечно, от самого актива и от стоимости mm -hmm. этого актива. Если это привлекательный актив, который вписывается в какую-то производственную цепочку какой-то финансовой промышленной группы, конечно, это для них очень интересно приобретение. І что що дуже багато е, рисков в нашій конечно, будуть продавати по низьким ценам. На вашу думку, а купувати будуть заради того, щоб розвивати виробництво, чи заради того, щоб знищити конкурентів, тут понимаете, в вашому уже вже якби два відвідати. Лібо потрібно конкурента так. і, mm -hmm. і далі розвивати то производство, яке у тебе вже є. И реализовывать продукцию э, в, сл в слабой конкурентной среде. Либо, если у тебя есть возможность расширять производство, то есть, у тебя mm -hmm. есть рынки сбыта, тогда, конечно, есть Ну, Например, смысл. Усь, э, зараз э... Есть заинтересованные корпорации, которые э, планируют снести, какую галось Украина? Ну, давайте все-таки. Э, ну, я думу, я хочу експерта. внести да. какой-то элемент позитива. Ну давайте. Для, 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 потім для, для, еще про негатив. Да. Так. Для меня лучше, бы если бы вы мне поставили вопрос, а какую вы видите э, отрасль, которую следовала, да, так, перспективно, так, которую так. Б следовало развивать? Мне представляется, учитывая то, что сейчас очень серьезная поддержка со стороны. Соединенных Штатов Америки и стран Европейского Союза, мне кажется, очень важно развивать сейчас наюкоемкий сектор военно-промышленного комплекса. Мы имеем сейчас уникальную возможность получить достаточно передовые новые технологии из этих стран. И учитывая тот факт, что мы входим в десятку стран по объемам экспорта вооружения, мы бы имели такую уникальную возможность дать шанс нашим изобретателям, инженерам, ученым получить финансирование на развитие своих разработок. Причем эти разработки могли бы иметь и двойное назначение. То есть сейчас они используются активно в оборонке и с перспективой использовать их в народном хозяйстве. Вот здесь нельзя нам упустить уникальную просто возможность, которая есть. Хорошо, не можете вы в этих там странах выделить в нужных объемах нам Финансовую поддержку, окажите нам поддержку э, своими технологиями. Вот я бы так поставил вопрос. Разумело. И да. второй вопрос mm -hmm. очень важный, это агропромышленный комплекс. Вот здесь нам незамедлительно просто нужно э, принять два закона: про биржевый товарный рынок и про финансовые похидни, деривативы. Нам нужно создать у себя в стране цивилизованный рынок реализации сельскохозяйственной продукции, в частности, зерновых. В этом очень заинтересованы и американцы, в частности, уже несколько лет сюда приезжают представители чекарской биржи. И они бы э, очень были заинтересованы в том, чтобы вот такой цивилизованный рынок, используя уникальное наше геополитическое положение и логистику, которая у нас есть, особенно mm -hmm. порты, которые у нас. Это направление развития. У нас сегодня 54 тысячи сельхозпроизводителей. Есть возможность с помощью компьютера зайти на э, площадку биржевую и э, где бы могла быть сформирована справедливая рыночная цена на их зерновую продукцию. А это на влада в том, чтобы это делать? В этом не заинтересованы только крупные зернотрейдеры, потому что сегодня у них комиссионное вознаграждение за реализацию зерновой продукции достигает до 19%. Это делали оценку зарубежные эксперты. В Америке, например, комиссионное вознаграждение составляет 1.2-1.3%. Господа, ну сколько ж можно уже э, обдирать этого фермера? Э, хорошо, пусть у вас останется 9%, но 10% пусть отойдет еще да. дополнительно э, к этим сельхозпроизводителям, с тем, чтобы они могли обслуживать такие дорогие... Кредиты, которые сегодня есть у нас в стране. И самое главное, чтобы они научились уже работать в тех стандартах, по которым работают и страны Евросоюза. Если мы идем в Европейский Союз, мы хотим перейти на технические регламенты их, у нас должны быть стандарты СО, мы обязаны начинать с малого. З уміння нашого сількоспроїзводителя, який прозвев продукцію, її продати по риночній справедливій ціні. Це все зрозуміло, але інфляція голопує. Є е, е, загроза дефолту. Причому багато хто побоюється навіть вимовляти це слово вголос. Ви навпаки, наполягаєте на тому, що прийшов час. оголошивать в Украине дефолт? Поясни свою точку зрения. Я бы более радикально к этому вопросу подошел. Мы опоздали даже с дефолтом. Дефолт нужно было объявлять еще летом этого года. У нас тогда в то время активные шли боевые действия на востоке. Mm -hmm. страны. И я уверен, что страны-кредиторы пошли бы нам навстречу, учитывая это обстоятельство. Ведь смотрите, Польша смогла списать свои долги, Греции списали долги, а мы в значительно худшем положении находимся, чем Польша и Греция. Но ЛДПУ это не только списание боргов. Правильно, но, но дело в том, что э, в большей степени, конечно, вы пострадали от падения рейтинга э, крупные, э, крупный бизнес. Так. Но смотрите, у нас уже стандартный э, курс международного рейтинга агентства э, в декабре провело э, э, оценку э, суверенную э, Украины и понизило кредитный рейтинг с 3С mm -hmm. до 3С минус с э, прогнозом негативным то это есть это, какие это, это значит что в ближайшие 6 месяцев у нас до, произойдет дефолт так. Если, то -то мы до этого если, если международный валютный фонд не предоставит так как в начале этого года была договоренность 17 миллиардов долларов и как э, зарубежные эксперты э, указывают, помимо этих 17 нам нужно еще 15 миллиардов. Это Дело в том, что так. только по внешнему долгу мы в следующем, э, 2015 году, должны отдать 11 миллиардов долларов. Не считаем. Ціни на газ, які ще негативні наслідки чи події ви очікуєте наступного року? Ну по більшому счету, зразу хочу предупредити наших рядових граждан, тому що ну в основному люди угу. спрашивають ну от з дефолтом, а як це нам не відразиться? Да нікак, лише скорая допомога приходила. чтобы хлеб в магазине продавался, ну как он отразится? на цены. На, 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 так цены уже и сейчас. По заявлению э, Гонтарева, главы Национального банка, э, у нас уже к концу этого года 25% инфляция. Вот на сегодняшний день, по-моему, более чем 90% людей интересует не столько девальвация, которая тоже уже у нас 100%, mm -hmm. а инфляция. Потому что именно инфляция отражается на личном кошельке yeah. каждого гражданина. Потому что из-за инфляции растут цены. То, что ты мог купить вчера заенную сумму, теперь ну, ты можешь купить только заенную, плюс прибавить еще mm -hmm. столько-то. Поэтому очень важный вопрос инфляция. Что касается инфляции, мне кажется, уже Национальный банк не управляет инфляцией. То, что он там поднимает учетную ставку, это уже ничто не влияет на инфляцию. Еще разжигает инфляцию больше, чем какие-то меры, которые не были использованы Национальным банком, это кабинет министров. Почему? Потому что кабинет министров поднимает тарифы. На э, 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 цены, ну, электроэнергия, так, так. газ, транспорт, это это все под контролем э, монопольно-олигархических структур. И э, вот здесь как раз вот эти тарифы, они все проникающие. Вот приходите на рынок, э, покупаете мясо, а вам уже говорят, оно стоит не 100, а 140 гривен за килограмм. А сколько я так разумею? И, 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 и вы... вы говорите, да. а чего так цены растут? А, а, а тебе продавец говорит, э, сынок, так это что я плачу за бензин, чтобы сюда доехать. Так. У меня за электроэнергию цены mm -hmm. поднялись. У меня э, это самое, газ, на котором я э, свинину там... Освежу. У нас сейчас мы вычерпано. А, дуже коротко. На вашу думку, наступный 15-й рик он будет гирше 14-й? Безусловно, хуже, И самое главное, и политики должны наконец-то честно сказать нашим людям, что дальше жить мы будем хуже. Почему? Потому что в жирные нулевые годы слишком стремительно и быстро обогащались э, узко, узкий круг олигархов и, круп, и крупного бизнеса и экономических чиновников. Все остальные только беднели. Но на самом деле нельзя. Быть счастливым на острове счастья, когда вокруг несчастье. Или чтобы цвел сад, когда вокруг выжженная земля. Рано или поздно колос этот гнилой завалится. И нужно понимать, нельзя больше не проявлять солидарность крупному бизнесу, экономическим чиновникам, с теми проблемами, которые есть у людей. На чем мы ставим три крапки. Дякую, что пришли до нас. Вам а... спасибо. А нагадаю, що це була програма Наголос. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. І на все добре, хай вам щастить!